І мені сьогодні аж серце зіщимило, коли я побачив молодь. Молодь це наше майбутнє. Молодь це наш це ЄС. Молодь це буде будувати нашу країну, захищати нас і е, те світле майбутнє, яке ми хочемо побачити. Ми побачимо. Ми побачимо. Ми будемо в ЄС. Що б не робили? Ті люди, які до вчора казали, що ми вже в ЄС. А сьогодні вони, вони кажуть, ні, ми будемо в митному Союзі. Вони помилились. Вони... Це не помилка, це змова, це зрада. А зрадників треба карати і судити. Я вірю в майбутнє Україні. Я вірю в те, що ми будемо в ЄС. І ми все зробимо для того, щоб ЄС був частиною України, а Україна була частиною ЄС. Я очень благодарю вам всем, что пришли сюда. Слава Украине! Героям Украине! Слава Украине! Слава Украине! Слава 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 Украине! Зараз подумав так, що, мабуть, треба записуватися на курси української мови, щоб тримати доповідь таку, як треба, гарною мовою. Але зараз мені важко, я прийду на російське і скажу. Ось, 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 ось. ось мегафон був в роботі останній раз, года -то 4 тому. После этого я забыл, когда выходил на площади, сам организовывал акции. Время, ну, в общем, другое немного. А теперь он понадобился. А теперь этот мегафон мой мне снова понадобился для того, чтобы идти и обращаться к танчанам. И говорить о том, почему мы должны быть здесь. Вот когда мы здесь скандируем о том, что Украина это Европа, я тебе даю честный отчет, что мы не Европа. Мы прагнем до Европы, мы хотим стать Европой, мы хотим, чтобы у нас были суды справедливые, чтобы не было последней инстанции судебной, последней надежды на справедливость. Суд а, европейский в Страсбурге. Мы хотим, чтобы здесь находить справедливость. Но это может быть только тогда, когда у нас будут европейские ценности, европейские стандарты, когда суд будет независимые. И когда не будет нужды даже за справедливое решение оплатить взятку и искать адвокатов, которые давно уже не адвокаты в Украине, у них есть определенное прозвище. Этих адвокатов называют передасты, потому что они не работают в праве. Они просто работают с тем, чтобы ходить по кабинетам и передавать взятки. Хотим мы такую Украину? Нет. Мы хотим в Европу, мы хотим, чтобы Страсбург был здесь, на площади правосудия, где находится Донецкий апелляционный суд. Когда нам говорят, сегодня в блоге один а, товарищ мой, которого я позвал сегодня сюда, на эту площадь, он сказал, нет, я не пойду, я против ЕС. Почему против ЕС? Потому что мы Европе не нужны, мы нужны как рынок сбыта. Я обращаюсь к тем, кто еще не понял. Европа, это в сердце у тебя, это твои ценности, твои стандарты. Позиция, когда мы изображаем из себя кису Воробьянинова, стоящего на паперке и говорящего, мы съели, не я не ел уже столько лет. Представьте, мой рожу кису Воробьянинова у Азарова. Это настоящее его лицо. Они не ведут Украину к стандартам, они не ведут ее, чтобы она была с мощной экономикой они идут и попрошайничают. Перед этим набив карманы из наших бюджетов. Забрал у нас пенсии, забрал у нас возраст пенсионный. Все забрал, все реформы направлены. Только на обогащение семьи Януковичей, Азаровых и прочих рыбаков и мудаков. Вот они куда нас зовут. Мы этого хотим. Мы хотим жить справедливо. Мы хотим жить, чтобы быть достойной заработной платы, чтобы когда наступала...